Так, ребят, вы спрашивали про наш состав. Вот он состав. Вот такой он имеет цвет. Состав для изразцов, который выдерживает очень высокие температуры. Просто разводим с водой. Аналогично сухим вяжущим всем. Обязательно присутствие воды, это понятно. Хорошенечко разводим. Вот форма для изразцов у нас. Напоминаю, что мы производим формы для изразцов. То есть вы сможете быстро делать изразцы и недорого по отношению к классическому способу производства изразцов из глины. Все развели. Сейчас засечем время. Так, вот часы. Сейчас, отсвечивает. Ровно 9 часов. Через полчаса, 30 минут мы произведем распалубку. Нашего изразца. Вот. Все, залили. Излишки смахнули шпателем. У меня под рукой нету, просто сейчас шпателя надо за ним сходить. Вот, и через 30 минут мы все это дело с вами вытащим. Ребят, ну, прошло 30 минут, ну чуть больше, там 33. Все, готово. Наш изразец готов. Мы сделали его быстро. Делаем распалубку. Опа, иди сюда, цыпочка. Вот наш изразец. Он готов. Теперь его нужно высушить в течение 12 часов при температуре от 40 до 60 градусов. И он будет готов для дальнейшей покраски и, если нужно, лакировки лаком. Значит, повторяю, друзья, все инструкции нашим покупателям форм для изразцов по окраске, какие материалы применять и так далее, все, что мы знаем про это дело, вы получаете бесплатно. Итак, ребят, обзор форм для изразцов. Форма номер 1. Площадь формы 0,25 квадратного метра, то есть четверть метра. Форма очень производительная, да, потому что вы сможете за одну отливку сделать большое количество плитки. Значит, по поводу вот этой конкретно плитки, вот изразец наш готовый, могу сказать, что она подходит для не только для печей и каминов, но она прекрасно смотрится на кухне, на фартуке кухни, будет смотреться бесподобно. Также ее можно красить, естественно, абсолютно в любой цвет. И, соответственно, лить эту плитку можно с обычным гипсовым раствором, то есть не израстованным, естественно. Вот такая плитка, вот такая форма. Рельефная плитка. Толщина была в ролике, который вышел у нас неделю назад. Сейчас, кто не видел, ссылка появится в правом верхнем углу. Пожалуйста, нажмите на нее, посмотрите этот ролик, там подробно все рассказывается. Форма номер 2. Соответственно, та же самая площадь, 0,25 квадрата, четверть метра. Рельефный изразец получается очень красивый. Вот такая вот форма. Вес формы 4 килограмма. Стоимость формы, стоимость всех форм для изразцов вот таких 3500 рублей. Следующая форма вот такая.
Все формы, друзья, для изразцов, а также формы для декоративного камня есть на нашем сайте. И сейчас также появится ссылка на наш сайт в правом верхнем углу. Нажмите на нее, перейдите на наш сайт, посмотрите, там есть все формы, все размеры, стоимости, также куча сопутствующих товаров и специальный прайс-лист для оптовых покупателей по очень супер выгодным ценам. Друзья, следующая форма клевер. Вот такая вот формочка, тоже 0,25 метра. Так, ну и большая форма лев, она у нас 0,3 квадрата. Большущая форма, огромная, она стоит 4500 рублей. Повторяю, все цены есть на нашем сайте.